на шумном сельском аукционе стоял 10-летний мальчик по имени Артем. Вокруг него толпились взрослые фермеры и покупатели. Они громко обсуждали цены, смеялись и указывали на сильных и красивых лошадей, которых выводили на площадку. Но взгляд Артема остановился совсем на другой лошади. В самом конце загона стояла старая, худая кобыла. Ее шерсть была тусклой, а ноги слегка дрожали. Она выглядела больной и изможденной. Большинство людей даже не смотрели в ее сторону. «Эту даже бесплатно никто не возьмет», — усмехнулся один из фермеров. «Ее место уже на бойне», — добавил другой. Артем сжал в руке маленький конверт с деньгами. Это были все его сбережения, деньги, которые он собирал почти 2 года. Он медленно подошел к загону. Лошадь подняла голову и посмотрела на него усталыми, но добрыми глазами. Мальчик протянул руку. К его удивлению, лошадь тихо фыркнула и осторожно коснулась его ладони носом. «Я возьму ее», — тихо сказал Артем. Когда начался аукцион, люди снова рассмеялись. «Лот номер 27. Старая кобыла. Начальная цена $100», — громко объявил аукционист. Наступила тишина. Никто не поднял табличку. И вдруг маленькая рука поднялась в толпе. $100, сказал Артем. Люди повернули головы. Кто-то засмеялся. «Мальчик, ты серьезно?» — спросил аукционист. «Да», — уверенно ответил он. Молоток ударил по столу. «Окей. Продано». С этого момента началась история, которую никто на том аукционе никогда не забудет, потому что через несколько месяцев произошло нечто невероятное. Прошло почти 6 месяцев после того самого дня на аукционе. Никто в деревне не верил, что у Артема что-то получится. Люди часто шептались между собой, когда видели, как мальчик каждый день приходит в старый сарай. Он приносил воду, он чистил стойла. Он осторожно расчесывал ту самую больную кобылу, которую все считали бесполезной. Лошадь он назвал «Звезда». Первые недели были самыми трудными. Звезда едва могла стоять на ногах. Иногда она даже не хотела есть. Ветеринар сказал, что шансов почти нет. Но Артем не сдавался. А каждое утро перед школой он приходил к ней и тихо говорил: «Ты справишься. Я верю в тебя». Он гладил ее по шее и рассказывал о школе, о своих мечтах и о том, как однажды они будут вместе бегать по полю. Постепенно происходило маленькое чудо. Сначала Звезда начала лучше есть, потом ее шаги стали увереннее. Через 2 месяца она уже могла медленно гулять по пастбищу. Люди начали замечать перемены. «Это невозможно», — говорил тот самый фермер, который смеялся на аукционе. «Эта лошадь должна была умереть». Но история на этом не закончилась. Однажды в соседнем городе проводили небольшой сельский праздник. Там устраивали показ лошадей, не соревнования, а просто демонстрацию. Отец Артема предложил: «Может, попробуем отвезти туда Звезду?» Мальчик сначала испугался, но потом посмотрел на свою лошадь. Теперь ее шерсть блестела на солнце, а глаза снова были живыми. В день праздника люди снова собрались вокруг площадки. И вдруг среди красивых породистых лошадей появилась она, та самая кобыла с аукциона. Только теперь ее было трудно узнать. Звезда шла уверенно и спокойно. Рядом с ней шагал Артем, держа поводья. В толпе кто-то удивленно сказал: «Подождите, это же та самая старая лошадь». Люди начали шептаться. Когда Звезда сделала круг по площадке, зрители вдруг начали аплодировать. Громко, искренне. Артем остановился и обнял ее за шею. Его глаза были полны слез. Тогда тот самый фермер, который смеялся на аукционе, подошел к нему и сказал: «Мальчик, я был неправ. Иногда не сила делает лошадь особенной, а тот, кто в нее верит». Артем улыбнулся и погладил Звезду, потому что он знал одну простую вещь. Иногда даже самый слабый может стать сильным, если рядом окажется кто-то, кто не сдается. Друзья, если вам понравилась эта история, подписывайтесь на канал «Мир чудесных историй», ставьте лайки и делитесь этим видео с друзьями. Каждая ваша подписка
помогает нам рассказывать еще больше добрых и вдохновляющих историй.